Мне б надежды глоток, мне бы веру вернуть на мгновенье, прикоснуться губами к святыням прекрасной любви и принять всей душой неподвластность волшебных творений и с их помощью сердце навеки свое обновить, чтобы услышать опять, как в саду лепестки опадают, как волнуются волны при виде вечерней зари, как в безмолвии гор облака предрассветные тают, как в утробе ребенок Создателя боготворит. Мне почувствовать вновь, как мечты воскрешают надежды, прикасается к сердцу крылами бессмертие любовь, и снимая душа снова черной печали одежды, чтоб величие веры почувствовать радостно вновь.